Зовась? Раз. Ложи. Как? Ложи. Бахтар. Потому что девчат сидят, слушают борщи, супы, кухарская соть. борщи. Ліки, шоломи, картопля і шини, ліки і вода, цигарки і борщі, там чекають дуже на твою машину, тож давай рушай, побратиме, мерщі. не лякають нас, арта й негода, ні цвяха, ні жезла, не боїмось. Буса завантажив, і його до сходу, брате, волонтери, тримай кермо.

Назаренко. Считали мы его рейсы до 100, после ста уже перестали считать за полтора года. Народный ТЭЛ. Ну, и я Юрий Тыра, он же Степаныч. Ну, как работать? Написали заявление, заполнили анкету, подали трудовую книжку. Шутим. Раньше мы работали, занимались, возили грузы из Европы. Сергей, мой напарник, на ралли больше. Почти 10 лет мы на авторали. Дружим, давно, а когда молодых не пускаем, вот поэтому мы с Серегой вдвоем и катаемся. Молодые нужны здесь. Там надо холодный ум, спокойно, без нервов. Делать просто свою работу, то, что мы умеем делать. Это мы и делаем. Сережа, скажи что-нибудь, скажи «да». да. Сережа сказал «да». Вот так мы и работаем. Я катаюсь на желтом, Серега катается на всех. В желтом с комфортом, там спальник. У нас на нем ездят звезды, артисты. Дают концерты, выступают. Инок на Майдане Конго, Сергей Притула, Арсен Мирзаян. Вот, просто снимаю шапку. Сергей Васильевич Кузин, Соня Сотник. У нас много. Саша Положинский. То есть ребята ездят, не светятся, просто делают то, что считают нужным по зову сердца. Вот, молодцы. Ну и нам приятно, что с нами не боятся ездить. Мы всех, кого отвозим, всех и привозим. Надеюсь, я вас привезем. Ладно. там зарядка батареек видишь ребят понимаем что мы нужны и ребята должны понимать что они страну защищают они отбывают там от звонка до звонка в свое время буржуйки теплую одежду закупали перчатки носки нательное белье все но когда приезжает новый спринтер там 2-3 года обвешанная рекламой там весь слева справа портой какого-то депутата и демонстративно это все на камеру, ну, как-то не очень к таким волонтерам. Сейчас волонтеры между собой начали собачиться. Все хотят ездить, а грузов стало намного меньше, опять же. Поэтому мы ездим, находим, просим. Люди нас знают, люди нам верят. Чувствуем поддержку, большое им спасибо за это все. Потому что если бы не люди, мы бы уже давно бы сдулись. Народный тыл в свое время создал Роман Синицын, айтишник, и Георгий Тука. С Романом Синицыным на три года, я в мирной жизни был очень активный путешественник, как состоявшийся мужчина, много чего добился, и основное для меня было преимущество, это чего хотелось бы очень, это путешествие. Я проехал на сегодняшний момент 80 стран, в связи с войной это пока Цифра стоит непоколебимо ни влево, ни вправо. Ничего, победим, будем путешествовать дальше. Люди несли, люди нас знают, люди нам верят. И мы тоже подключились, гоняли машины. Очень много. Очень приятно, когда приезжаешь на передок и встречаешь свои машины там. Причем это регулярно. Это как свои дети. Ты их встречаешь, и очень приятно, когда видишь что машина еще до сих пор работает. Время э, жизни машины на передке 40-45 суток, это мы так засекали, потому что машины работали в основном на передовой. Все эти кугуары, кразы модные, спартаны, мы их на передовой не видели, они начинались там, ну, как минимум 50 километров от передовой. А там техника необходима была... Уазики 73 -го года нам попадались. Ну, куда это? Естественно, проще пригнать что-то из Европы, Спасибо огромное Прибалтика, Прибалтики, поляки, немцам, диаспорам нашим, везде. И люди чувствуют, что надо помогать и помогают. Пока так. Стой, ну, стой, не спеши, вот кто-то у него грузится. Добрый вечер. Так вы вторые. У меня еще третий будет Айдаровцы на подходе. Уже заблудился. Да, кто? вас по пять, по шесть экипажей за, за, сутки. А за ничь бывает опять экипажи, не то что за сутки. Так что у нас такие, да, ничего. Не, будем, не, будем. Просто, не Просто прекрасно. Вот это у нас перевалочный пункт. Гараж. Найзвичайний гараж, в якому машина ночувала всього 3 дні. І тепер вона забула, що таке гараж. Села не забрали, адже я вам У мене супруга Ятинська. Це батьківка хата супруги. А сам дитя я дитя асфальта єреванський. Ну, бачите, прожився. Так а що ж ви ереванський дитя асфальта, допомагаєте українській армії? Як це? Я живу в Україні. Жити в Україні, не, не знати мову і не, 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 не жити для народу це, це нонсенс. Так, все, ребята. Щасливо. До зустрічі! Давайте, брат. Шуруйте, шуруйте. Шуруйте, щасливо. Це печуть нічі поровки. Жаль, завтра ще будуть напечене. Це сало. Мені кожу, кожну тиждень я колядую на базарі сало. І отак пересипаю. Це сало у нас на вес золота на фронті. Всі знають армянське сало, не армянське, а Люблять дуже. Ну так. Та ну кому я нужен? Сьогодні дуже цікаву річ почув, що треба і собі заробляти, треба і сім'ї думати. А я відповів так, а ви взагалі знаєте, що в країні війна. Ну війна в країні. Ну який бізнес? Біз, Бізнесом він, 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 він довго існувати. Ну, є війна. Все, значить про себе треба забувати. Ні, тільки що не всі це понів... розуміють. не дуже добре це. Мені стидно, я перший раз приїхав. Сережа посилав мені наказ. Через Фейсбук, того, Ми приїхали познакомились. Так, это вам. По Фейсбуку вижу, что человек работает, понимаешь, без понтов. Человек б... не работает, <свят> Пашек. <свят> человек не спит. <свят> Ничего, <свят> это все приходящие. У меня концепция элементарная, можно так сказать, концепция. Спасибо. Никому не відмовлять. Но только одна умова, чтобы это шло бойцам. Ни в штаб, ни на склад. Так мы их запаковываем и так посылаем там варення, соління. Хай би хто жалувався, але мені менше не допомагають. Я не можу пожалуватися. Мені допомагають більше. Дайте. Ось обрали депутатам і ще більше почали допомагати. Ти підходять, кажуть, ми ж за вас голосували і несуть, і несуть, і несуть, люди дуже багато допомагають. Взагалі яготинський це чудовий народ. Чудовий народ. Просто нема слів, я не знаю, як оце, Таких людей, це... Треба переконувати людей, що це потрібно. Не декларативно, а своєї праці переконати. Як я не сплю ночами, як я постійно займаюся тим, чим займеш, люди ж бачать. І тобі самі допомагають. Ось сього, талісман. Каска с укропом. Да, укропа я не знаю, сколько мне на фронт передали. Давайте, братья, шуруйте, да, шуруйте счастливо. Но мы стоим на ней, свои кордоны держим до конца. Танкисты элита. Чё же вы, рыбки? танки. Декоммунизация.

танку надо подойти для... Что мы танкисты. Снима. Можешь левофон одеть даже. А мне, блин. Кто у нас еще, блин, тут на ходу? Дядя Коля надо найти. Что тут? Ленточка. А, вот, дай ленточку. Да ну, давай, ты, ну, грузин, ты, такие уже ну, жадные, блин. Это старшина, самый-самый великий монитор. Я дембель уже. Я уже все. Это тебе дембель, да, да? Не, чтобы скаты нормальные дали. Да, мать, я передам. Я думаю, Гола резина все. Всем говорят. И все, так можешь сказать. Так, хорош. Вкусняк сало по-армянски. Если бы у нас в ягодине армянин, который за ночь может пять 5... бусов в ту сторону подрузить. Чертный ребенок. Бабы пекут, жарят, сам сало снимает. Ты понял, что рисует? Стов не третьювати. Є добродушні люди, які нам допомагають. Дякуємо волонтерам, тому що ми, ми, ми з них не змогли. Дивай, давай сядь, давай! Чуть-чуть відео. <реку> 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 Это танкисты элита, элитные войска. Там, где война, там, там танкисты всегда. Проблемы грязь, а так проблем нет у нас. И проблема. Виноград с косточками. Это проблема. А так все нормально. третий бригада пятый рот давай может идем пор да, наоборот на отвлекает два параллельных мира понимаешь то что здесь и потом возвращаться домой все это видишь я не знаю сколько надо психологов в стране иметь для того чтобы потом этих ребят в нормальной жизни они ж не смогут смотреть телевизор так, чтобы его потом просто не разбить. Да, армия разворована. Вот мой друг, у которого мы сейчас были. Мы знакомы 30 лет. 30 лет мы работали в этой стране. Мы платили налоги. Содержали армию, милицию. Милиция нас потом убила. Армия сейчас голая босса. Я отработал 30 лет и а заплатил налоги. Друг мой пошел сюда в 50 лет добровольцем. Вот поэтому я считаю, что мы победим. У нас замечательные люди. И он не один здесь такой, который просто не смог сидеть дома. Да, он был в армии 30 лет тому назад, он умел ездить на танках. Вот он сейчас на нем и ездит, он им управляет. Мало того, дает сепарам просраться так, что его объявили личным врагом Моторол. Но надеется на то, что через 48 суток он уйдет на ротацию. Что их придут менять не просто какие-то аватары. Надо ездить, надо это все видеть, надо, чтобы люди об этом знали. Ого!

Плохо обращає на нас внимание. Побольше надо внимания сюда, на передовую. Потому що 38 линия оборони їздить вся техніка нова. А именно зараз, на данный момент, посмотреть на нашу техніку, Ездящие граби, одним словом. Товариші президенту великий привіт від берега з передової. Трошки подумайте і за нас. Акула БМП Фореве. Как зима прошла? Когда как обычно. Зима как зима. Машу зима. Зима прошла, дорог не стало. Танки новые, бронетехника новая. Техника поменялась, у нас новая техника. На гарантии, на обслуживание, ее много. И она теперь не за 50, не за 100 километров от передка, она на передке. У нас нового. Мы резину зимнюю на летнюю поменяли. Помощи стало меньше, намного меньше. Еще меньше. Стало. Еще меньше. Возить еще меньше. Мы должны ездить, мы там нужны. Правда, Серега? На нас люди смотрят. Если мы перестанем ездить, то и остальные скажут, что мы, наверное, уже победили. Ну как в тут? Во! Лучше всех. Усы сбрил. Я даже не в форме, ты бачишь? Ты кажешь усы. У вас новый офис. Да? Места больше. Работы добавилось. Слава Богу, что народ помогает, не перестает помогать. Люди прекрасно все понимают и брехню Министерства обороны понимаю, и то, что война у нас не прекращается, тоже понимаю. Еще больше начали помогать, насколько это возможно. Работы добавилось. Теперь не просто перевалочная база, а логистический центр. Одно оставили, другое забрали. И так передают, один экипаж идет туда, другой туда, а передать не с кем. И, а я в посредине. Через меня все. вообще имел. Да, здравствуйте. Не особо. А для потом. Кто-то от моего сала от моего сала отмовлялся. От И понюхай. Ах, жаль, блин, аппарат. запаха О! не передает. Понюхал, поехали. Да. Ну, сюройте с Богом, парни. Да, розбита дорога кругляє, пробива підвіску і двигун стукотить. Хай твоя вантажівка, бурю здолає, брате, волонтер, хай тобі пощастить. Не лякають нас, арта й негода, ні свяха, ні жезла, не боїмось. Уса завантажив і його до сходу. Брате, волонтере тримай кермо. Ліки, шоломи, картофля і шини, ліки і вода, цигарки і борщі. Там чекають дух на твою машину, то давай рушай, побратиме мерщі. Не лякають нас, арта й негода, ні ціха, ні жезла, не боїмось. Буса завантажив і в до сходу, брате, волонтере, тримай кермо.